сказка итальянского писателя Джанни Родари «Джельсомино в стране лжецов». А наш фильм называется «Волшебный голос Джельсомино». По мотивам сказки Джанни Родари. Может, все это мне только снится, может, я просто сплю. Мне не поверят, если кому рассказать. Это же надо так исхитриться ловкому королю. Столько людей он сумел обмануть, оболгать. Каждому ясно, правду не скроешь, словно кота в мешке. Ну, погоди, погоди, погоди же, король. Если нужны ощущения острые, можем доставить тебе удовольствие. Сам только в роли шута очутиться изволь. Даже дети знают, что с неправдой смело всем бороться надо. Тот, кто честен, зло разоблачает, сильный помогает слабым. Тот, кто честен, не проходит мимо, он с врага сорвет личину. Знайте, сеньоры, сеньорины, вас не ставит Джельсомино, на голову вешать нет у нас причины. Тут пригодится громкий мой голос, пусть он разбудит их. Я постараюсь так, что услышат, спою. Люди, проснитесь, где ваша гордость, сила людей простых? Люди, очнитесь, слушайте песню мою. Каждому ясно, правду не скроешь, словно кота в мешке. Ну, погоди, погоди, погоди же, король! Если нужны ощущения острые, можем доставить тебе удовольствие. Сам только в роли шута очутиться изволь. Даже дети знают, что с неправдой смело всем бороться надо. Тот, кто честен, зло разоблачает, сильный помогает слабым. Тот, кто честен, не проходит мимо, он врага сорвет личину. Знайте, сеньоры, сеньорины, вас не оставит Джельсомино, на голову держать нет у нас причины. Люди, проснитесь, где ваша гордость, сила людей простых? Люди, очнитесь, слушайте песню мою. Каждому... Если нужны ощущения острые, можем доставить тебе удовольствие. Сам только в роли шута очутиться изволь. Даже дети знают, что с неправдой смело всем бороться надо. Тот, кто честен, зло разоблачает, сильный помогает слабым. Тот, кто честен, не проходит мимо, он страдал. Кто? Из управления жандармерии? Почему в городе поют крамольные песни какого-то Джельсомино? Немедленно пресечь Джельсомино, изловить! Куда вы смотрите? Пресечем, ваше превосходительство. Вы сделаны, ваше превосходительство. Так точно. Алло. Алло, полиция. Чем занимаются собачники, а? Около нашего подъезда какая-то собака мяукает уже с полчаса. Даже дети знают, что с неправдой смело всем бороться надо. Мяу! Тот, кто честен, зло разоблачает, сильный помогает слабым. Тот, кто честен, не проходит мимо. Алло! Полиция! Тут в наших окрестностях какая-то собака мяукает.
Мать, она бешеная. Ну, пришлите кого-нибудь. Если за 24 часа мы не поймаем этого подстрекателя Запивалу, король нас не помилует. Все на поиски. И не возвращаться без преступника. Есть! Если нужны ощущения острые, можем доставить тебе удовольствие. Сам только в роли шута отчучиться изволь. Даже дети знают, что с неправдой смело с кем бороться надо. Тот, кто честен, зло разоблачает. Все группы собашников поднять по тревоге и разослать по городу. Всех мяукающих собак собрать и в санаторий быстро! Ты что, ты мяукаешь, глупая? Я кошка. Вот и мяукаю. Мяу! Мяу! Ну, я вижу, ты окончательно одурела. Ты что, никогда не видела себя в зеркале, да? Видела. Ты собака. Да. И должна лаять. А я вот... Да. Я мяукаю. Ну-ка. Мяу. Стойте! Вы что здесь делаете? Ты что здесь лаешь? Ты какое имеешь право лаять? Никакого. Чтобы это было в последний раз. Хорошо. Даже дети знают, что с неправдой смело всем бороться надо. Что это? Сильный помогает слабым. Тот, кто честен, не проходит и... Сели! Пошли! Головы вешать нет у нас причины. Стой! Мяу! Странные люди будто играют вместе в одну игру. Здесь на чернила можно намазать икру. Солнце тут полночь ярко сверкает, полдень висит луна. Странная очень страна. Ну а чего же, если играют, вовсе не слышен смех. Кислые лица, хмурые взгляды у всех. Ну, кого поймали? Ха, всех семерых поймали, да. Еще двое. Откуда? Это становится слишком заразно. Берегись, король лжецов. Так это собака пишет? Это не собака, это кошка. Кошка или собака, нужно ее поймать. Вперед!